Да? Да. Что там, Настя, у тебя больше ничего не шуршало ночью? Шуршало, не страшно. Шуршало? Может быть, это Дуська в штабике спала? И отдавала, как будто бы в комоде там что-то шуршит. Мам, а у меня... Настя в час ночи, Вот во это- 2 часу ночи прибегает, говорит, мам, там что-то в комоде шуршит, где Элиза рисует у нас там на 2 этаже. Там что-то, говорит, шуршит. Я поднялась, ничего не шуршит. Ну так всегда. Вот, например, телек там что-то затупил немножечко. Ты приходишь сразу, вся магия включается. Мам, у меня Анжела будет Ведьма вся... я. Мам, у меня Анжела вся будет розовая. Да? Да. Опять в Анжелу играем. Ну, у меня есть еще у нас есть маленькая Анжела и большая. И дом есть. Дуся. Дуся. Кс-кс. Она как в этих, в мультиках, Жиробасина. Эй, Жиробасина. Жиробасина. Тебе на диету уже пора садиться. Я только говорила вчера, вот все мучное, но хоть кто-то бы поправился. Дуся у нас поправляется. Дуська у нас поправляется, да? Дуся? Да? Какая красивая. Еще молодая, все полосочки видно. На Фросе уже так не видно рисунок. Уже Фрося у нас сидеет, да? А ты у нас красавица. Вон какая. Вон какая. Уже жиром заплывешь. Вон уже щеки какие у тебя. Лапы какие черные. Чернющие. Опять купать вас надо. И губы еще черные у Дуси. Да? А у Фроси? Нос вон какой. Пятнистый. Ну, у нас красиво. Что, не нравится тебе? Хвостом завиляла. Ну, у нас красиво. Но только немного жира, Жиробас, Даже мама худее, чем она сама. Ну, потому что Фроська, она это поменьше, а это покрупнее. Только я не могу козу купить. Козу. Девчонки захотели кашку гречневую с молочком. Масло растворится, сейчас положу. Поставила стирку. Вот здесь у меня подушка. Видите, вот здесь вот краска. Сейчас вот вся подушка в красках. Это Элиза у нас покрасила. Ну, налила вот это средство, гель. Покупала в Чижике. Налила пол колпачка. Чуть больше половины колпачка. Не знаю, что-то пены не вижу. Посмотрим. 30 ручных стирок. Но вообще мне сказали, очень хорошая. Тоже себе покупают. Может быть, здесь надо побольше было лить. 10 литров ручная стирка. 50 миллилитров средства в 10 литров воды. Наверное, побольше надо было. 100 миллилитров. А, надо было 2 колпачка налить. Ладно, сейчас в отсек еще налью, потому что поставила что-то, думаю, пены нету. Ну, посмотрим, как будет отстирывать. Знаете, я сначала понюхала вот это, когда колпачок открыла, мне не очень запах понравился. А потом Валера что-то ванну ли мыл, тоже говорит, дай возьму, попробую заодно. Пенится, говорит, хорошо, и запах обалденно напоминает арбузную жвачку. Сейчас посмотрим, как постирает, как будет стирать. Сейчас налью еще, потому что этого мало. Но это всегда так, знаете, когда гель какой-нибудь, когда мне на рекламу тоже присылали гель для стирки, всегда, если большой объем, и если, например, недорогая цена, то расхода намного больше, да. То есть здесь 15 стирок автомат, а вот в Персил сколько? А Персил 20 стирок. Здесь у нас 1,3 литра. А здесь сколько? А здесь 1,5 литра. Не знаю, посмотрим, как расход. В принципе, это 159 рублей. Если расход большой, то все равно даже для одежды хоть так выгодно и то, и другое покупать. А вот для таких, как
какие-нибудь вот подушки, еще что-то. Вот это. Ну, сейчас посмотрим, как постирать. Если мне понравится, то я буду еще покупать. И просто стирать. Посмотрим. Одежду. Все равно иногда, знаете, нужно какой-нибудь такой порошок. Либо порошок, либо гель. Вот такой недорогой, чтобы и стирать, и не жалко было. Налила в отсек. Сейчас посмотрим, как у нас постирается, какое будет белье. Потому что подписчики мне написали то, что сказали, очень классное средство. Гель. Хороший гель в Чижике. Он 159 рублей, по-моему, стоит всего лишь. То есть они покупают и уже, я так поняла, стирают просто одежду. Хочу посмотреть. Кондиционер не добавляла, ничего не добавляла. Хочу посмотреть, как он будет, как одежда будет. Мягкая будет или какая. Я еще не красилась. У нас утро, можно так сказать. Уже, конечно, обед. Сейчас девчонки покушают. А мне нужно будет заполнить все свои баночки крупой. Настя уже ушла в школу. Посмотрим, как у нас простиралась. Краска не вся ушла. Вот. Не вся. Вот какой-то. И даже не до конца отжалась. Сейчас, наверное, на отжим поставлю. Так. Вот здесь я хотела посмотреть рукава. Но на одежде хорошо грязь сошла. Потому что Элиза у нас гуляла очень хорошо. И все рукава свои испачкала. Ну, с одеждой вроде неплохо. Ладно, сейчас отожму, еще раз посмотрю. Вот на улице у нас сегодня такая погодка. Да? Холодно. Уже зимнюю шапку одели. Зимнюю одели, куртку. Пошли мы в парк прогуляться. А то дома сидим, да? Ну, хотя, что сидим? Вчера весь день на улице были. Вот сегодня, ой, все, лужи, да, выбирай дорожку. Здесь две большие, огромные лужи. Айда вот отсюда. Идем вот здесь, да. Ну, да, пошли. Холодно. Снег обещали, а снега нет. Да? Вчера не обещали, снег был маленький. В некоторых районах Башкирии у нас уже выпал снег такой, хороший даже, прям лежит. Сегодня видяшку смотрела. И вот уже дома покушать приготовлено. Все приготовлено. Говорю, пойдем, будем к зиме немножко закаляться. А то мы всю зиму сидим, выйдем на 30 минут. А когда каждый день гуляешь, вроде бы и нормально, и зимой. В морозы, да? Вот надо было кремом, конечно, намазать себе щечки, то ветер холодный. Все школьники в школе, и площадка практически свободна, да? Еще и холодно. Ну, мало, вон какой мотоцикл стоит крутой. А нет, вон школьники. Перед тем, как домой идти, видишь, в парк зайдут, поиграют. Телефон лежит, берите, кто хотите. Вот детки. Че, на качельку? Давай на эту. А то на ту мне тяжело тебя поднимать. Ага. Только надо хорошо сидеть. Я тебя сильно не буду раскатывать, а то можно вниз уехать. Ты же в куртке, куртка скользкая. Ты не упадешь? Без перчаток. Ты в варежках аккуратно, они скользкие. Ой. Давай лучше не так. Сейчас застрянешь в куртке.
И Лиза там вот бегает. Ага, я пока все освободилась, тоже решила покататься на качельке. Это такое все-таки приятное чувство сидеть на качели и качаться. Я уже не помню, когда в последний раз каталась на качельке. Прям не помню. Даже просто вот так посидеть, вот так. Помню, у нас раньше площадка была детская, и там всегда вечером бабушки заходили, выходили на эту площадку и на качелях сидели. А мы стеснялись подойти попросить. Я теперь их понимаю. Тоже буду сидеть, качель займу. Ну, одна качель тут. Покачай меня. Давай, качай. Давай. О, тебе не тяжело? Тяжело. Тяжело. Тебя покатать? Да. Да? Давай лучше побегай. Давай побегай лучше. А? Чтобы устала и ночью вовремя спать ложилась. И Лизу спрашиваю, сама умеешь раскатываться? То говорю, у меня рука мерзнет. Давай. А ты залезешь? И вот она качель начала. О, нет, так опасно. Не облизывай губки. Болеть будут. Болеть красненькие станут и болеть будут. Лучше не надо облизывать. Надо, наоборот, гигиенической помадой красить перед тем, когда ты выходишь. У меня руки замерзли. Цепь холодная. Давай на горке покатайся. Или тебе холодно на горке? Пойдем? Круг погуляем. Пойдем? Круг сделаем. А? Да. На площадь давай туда сходим. Пойдем? Что, уже нагулялась, что ли? Без Насти скучно гулять. Настя в школе. Фонари вон уже включили. А что, мы туда пойдем? Пойдем вот туда подойдем. Жалко, вечный огонь не включают. Как в парке Победе. Можно было подойти еще к вечному огню. Нет, там холодно, пойдем. Ты же сама говоришь, пойдем в магазин, мам, и домой. У Лизы там мелочь. Она жвачку Love Is хочет, да? Герой России Еремеев Петр Васильевич. Вон, видишь, гвоздики лежат. Вакульский Александр Васильевич. Пономарев Павел Иванович. Это герои России. Да, их бюст, видишь? Герой Советского Союза. Бесценный Виктор Николаевич. Победили. Да, фашистов, да, немцев. Вон пушка стоит, видишь? Угу. Руль? Что, он работает? Нет? Из железа. Из железа вот работает. Прям настоящая, да? А это не крутится, да? Нет. Это вот крутится. Вот это только. Ну ты ее не крути, а то вдруг она. Ну хотя ничего страшного не должно быть. Что-то я уже подмерзла, признаться честно. Ого, какой рычаг еще, да? Это сломали. Ветер поднялся, вон что. Нифига себе, какое колесо. Колесо так колесо. А вот это
смотри, вон все листочки раздувает. До 20 метров в секунду обещали. Так что, наверное, сейчас в магазин сходим. Ой! В магазин сходим и пойдем. Это что-то прям ветерок очень сильно раздувает. Тут ураган какой-то, ну. Метель. А смотри, какой скворечник красивый. Элиза, смотри, вам красивый какой. Для птичек. Для птичек, да. Ну что, вот и мы встретили первый снег на улице прям, да? Снег ждал меня, когда я выйду, потому что у меня день рождения. Из магазина ждал, говорит меня. Вон снежок какой. Да. Почему-то всегда так радостно, когда первый снег, да? Ух, ветер. Метель у нас прям. У нас прям метель. Ага. Вон как. Идем вот с Элизой стихотворение. Белый снег пушистый. Облаком пушистый и на землю. Да, вот стишок выучили, да? В честь такого дня. Вот у нас зима уже, гирлянды, видите, все как должно быть. Зевс нас там он тявкает, встречает. Ну что, посмотрим, что у нас. Ну, в принципе, если взять вот краску, краска вообще она, это еще и гуашь. Она, конечно же, сложнее, и даже тот же персил отстирывает, поэтому, а вот как грязь отстирала, это довольно хорошо. Запах такой нежный-нежный, кстати, приятный запах, я скажу, и не такой ненавязчивый, такой прям, такой вообще не сильно. Персил, когда персилом просто постираешь, например, то сразу же запах, да, вот этого вот кондиционера, ну, знаете, вот как обычно, а это нет. Так, вот, меня эта кофта интересовала. Ну, вот это старые, конечно, пятна, которые есть, это Элиза. То ли ягодки какие-то ела, то ли еще что-то. А вот здесь прям неплохо, хорошо отстирал. Здесь грязно-грязно было. Ну, вот эти пятна тоже от ягод, они уже ничем не отстирываются. Мне даже ощущение, как будто бы и они отстирались немножко. Не знаю. Так, ну, хорошо. Скажу, что хорошо. Сейчас носок выверну, посмотрю. Ну вот носок-то он получше отстирал, чем персил, я вам скажу. Вот этот 100% носочек вот чистенький. И вот это еще он не вывернут был, да? То есть на изнанке. Посмотрим, как надолго хватит. Насколько долго будет у меня происходить этот процесс. Может быть 1,5. Вот сейчас 1,5 колпачка я положу. 1,5 колпачка и посмотрим потом. А уже позже я вам скажу. Ну вот как, не знаю, мне понравился. Обычное средство 3 бутылки, а это якобы 1 бутылку. Ну нет, расход, конечно же, побольше расход, чем персил. Ну посмотрим, насколько хватит. Не буду пока покупать персил, куплю вот этот, чтобы уже не куплю, а буду использовать. И, кстати, по мягкости. Одежда мягкая, в сыром, влажном виде, да. Посмотрим, как высохнет. Ну, я пока довольна. В Чижике покупали. Покупали в Чижике 159 рублей, если не ошибаюсь. Вот за этот гель. Так что пока я довольна. Сейчас налила 1,5 колпачка. Посмотрю, потому что машинки разные, да.
Но вот здесь мне казалось, то, что вот второй колпачок добавила, лишнего уже было. Нужно было еще раз на полосы на отжим поставить. Я так и сделала. И что хотела еще сказать? Хотела сказать то, что у меня сейчас времени-то побольше на съемку, да, уже огород меня так не затягивает. Поэтому, скорее всего, будет по 2 видео в день. Пока. Вот, пока есть что снимать, здесь как бы такое время, так что заглядывайте. Но вообще я в Телеграм с утра-то обязательно, да. И во вторую половину дня, обычно по 18:30, 18:00 я выкладываю уже видео в Дзен первую. Вот поэтому, пожалуйста, кто смотрит меня на ютубе, смотрите, пожалуйста, в Дзене. Потому что вы все равно смотрите, там хотя бы хоть какие-то копеечки приходят, да, деньги. А в ютубе мы-то вообще, можно сказать, ничего не получаем. И вот, если есть у вас возможность, заглядывайте, пожалуйста, в Дзен тоже. Я буду вам очень сильно благодарна. И сегодня также у нас выйдет, сегодня вторая часть влога.